Квадратный. Ютубер, который стал популярен благодаря рубрике, где он объясняет какую-либо вещь, демонстрируя все в Майнкрафте. Популярность он набрал на этом достаточно быстро. Но после 24 февраля Квадратный сошел с ума, начал выкладывать видео ситуации в Украине и начал писать в сообществе посты, за которые вообще должны блокировать канал. А также в своем телеграм-канале он оскорблял людей русской нации. Все русские плохие. Все русские тупая. Как же круто быть русофобом. Дайте ему еще успокоительно. Слушаюсь, мистер Лолок. И всем привет, с вами Лолок. И сегодня я расскажу о популярном ютубере, который после 24 февраля решил полностью сломать себе карьеру. Но также узнаем, что с ним сейчас. Приятного просмотра. Сразу скажу, что в этом видео я не хочу упоминать то, что происходит в мире, так как мне могут дать желтую монету, а некоторым зрителям даже неприятно думать о подобном. Поэтому некоторые слова я буду говорить завуалированно и уменьшать их значение, например, просто называя все происходящее событием. Думаю, я все сказал, и теперь мы можем начинать. Квадратный. Как написано на фандоме, его настоящее имя Даниила, и родился он в 2001 году. До Квадратного был еще один канал под названием Flamus, где он снимал обычный летсплей по Майнкрафту. Но ему это надоело, и он решил его продать за около 30 тысяч рублей. Сейчас этот канал удален. Канал Квадратный был создан 19 января 2021 года, и на следующий день он выпустил первое видео «Майнкрафт под другим углом». В нем он пытался доказать, что Майнкрафт это не песочница, а РПГ. Да и вообще в этом видео он упоминал те вещи, над которыми мы не задумываемся, играя в Майнкрафт. Что такое вообще Майнкрафт? Игра, очевидно же. Нет, это культ. Окей, допустим. Какого жанра эта игра? Песочница? Нет, подумай головой. Ты так сказал, потому что написано. Ролевая система, исследование, сюжет, боевка. Это РПГ. Ну или АПГ, Alone Paint Game. Зависит от того, интроверт ты чи не. Выбор персонажа на старте довольно скудный. Все в юнит его говно. Но ты при этом всегда можешь Photoshop, Paint, либо просто любой интернет-редактор, ну, чтобы создать себя, типа. Хотя можешь не париться и вступить в армию клонов, тоже, в принципе, вариант. Нету. Вот, так-то лучше. Вообще можешь геймить за кого угодно, мне пофиг. Это видео стало популярным, и многие реакционеры его посмотрели. Еще можно упомянуть об его втором видео на канале про коммунизм, которое стало скандальным. Ведь в нем он много врал на эту тему, пытаясь убедить всех, что коммунизм это полный мусор, пытаясь продать капитализм. Дальше он, как конвейер, продолжил снимать видео с историей или объяснением разных вещей, используя для демонстрации футажи, снятые в Майнкрафте. Погодите, то есть получается Квадратный прародитель сценок? Все как всегда шло хорошо. Квадратный быстро стал популярным, начал дружить с популярными ютуберами, и его пригласили на второй сезон Майншилда. На нем он снял одно видео и провел стрим. Казалось бы, что могло пойти не так? Но оказывается, еще до 24 февраля Квадратный не был особо чист. У него были проблемы с его командой, потому что он им не платил и задолжал очень большую сумму денег. В итоге, чтобы утихомирить бунт недовольных, помощник Квадратного начал за него выплачивать актерам. Он мог пропадать на долгое время после создания видео из-за того, что он начал много бухать. Вообще, Квадратный часто делал что-то неправильное, но его вовремя контролировал помощник, который делал все, чтобы он не натворил херню на публике. Также этот помощник хостил сервер, на котором проходили съемки, и он смотрел за неизвестными актерами. Однако этот помощник в декабре 21-го ушел в армию, и по итогу за Квадратным никто не смог проследить. Возможно, это и стало главной причиной того, как ведет себя Квадратный сейчас. Те, кто пытался на DS-сервере его как-то проконтролировать, чтобы он не творил хрень, были политы тоннами мата и оскорблений. Все дошло до того, что группа людей за это ему снесла Discord-сервер. Короче, человек, который смотрел за Квадратным, ушел, и по итогу он начал страдать хуйней. А также он много бухал. Потом наступает 24 февраля, после которого наш квадратный друг полностью меняется. После этого дня Квадратный выпустил на канал несколько эдитов, связанных с ситуацией в Украине, а также видео, в котором он отвечал русским блогерам, которые либо на нейтральной стороне, либо которые не говорили прямо свое мнение. Таким он говорил, что они не должны вести свои каналы и недостойны говорить что-то на публику. А посему обращение ко всем ютуберам из России, которые сохранили хоть каплю достоинства, если она у вас будет. Ко всем, кому сейчас весело, кто не при делах, и занимайся своим делом, развлекай людей. К тем, кто правых, тут и нет, все врут информационной войне, и вообще не отвлекай меня своими проблемами. Это здесь полутонов нет. Ты либо против зла, либо ты его поддерживаешь.
поддержку. И примите наконец тот факт, что популярность — это ответственность. В ней есть мякоть и есть косточка. И конкретно стадия прохождения косточек показывает, достойны ли ты говорить на публику. От ваших высказываний на публику зависит не только настроение и настрой людей, но и напрямую их жизнь. Вам, доверяют люди. И после нарезки Зака его же желторотики побежали мне писать, что я Представляете? А ведь это могла бы быть нарезка, в которой ты бы хотя бы призывал людей находиться в безопасном месте. Но нет, тебе нужен хайп. Нарезка нужен хайп. Вот такую нарезку никогда в жизни не выпустят на YouTube. Она никогда не соберет много просмотров, с нее не заработает. На видео он также сказал, что положительное русских. К примеру, тех, кто поддерживает Украину финансово. Да, у меня есть друзья в России, которых я не называю русскими. Есть россияне, которые живут за границей и помогают Украине. Однако стало известно, что он в этом видео подменял факты, чтобы выставить себя в лучшей стране. На дискорд-сервере Майншилда он обсуждал политику и скидывал посты о Украине не в подходящем канале. Его не раз предупреждали, что так делать нельзя, и по итогу он из-за этого обиделся. У нас есть конфа для сервера, у нас есть конфа для анонсов, и у нас есть конфа для политики. Вот. И проблема Квадратного была не в том, что он что-то говорит, а в том, что ему говорят: Дань, пожалуйста, не кидай новости в конфу для сервера, потому что у нас есть конфа для политики. Ее надо туда скинуть, эту новость. Квадратный кладет пи*** на это и кидает это в конфу для сервера, блин. Один раз это сделал, ладно, базар Зира. Второй раз это сделал, ладно, базар Зира. Третий раз ему уже начинают говорить: Даня, ёпта, конфа для политики, вот она! Вот она, отдельно я, специально. А зачем вам нужна конфа для политики, Паука? Чтобы, когда кто-то обсуждал какие-то снаряды и так далее, я не писал: чуваки, а работает ли сервер? Чтобы я не выглядел чертом на этом фоне, понимаешь? Что происходит? Я поясняю, типа, насчет этого. И насчет челов, которые, типа, посмотрели видос Квадратнюка и думают, что мы, типа, дружно говно. Хотя там подмена фактов идет конкретно. Вот, у нас была конфа для политики, а человек ебать это все в конфу для сервера. Типа, не туда. Мы ему объясняем: да, ну ты не туда кидаешь просто. Ну, типа, без негатива, пожалуйста, друг. Ну, есть же другая конфа. И, типа, все. И он на нас обижается. Ну, хотя, мы, типа, нормально попросили. Я вам говорю, никто плохого ничего не говорил. И, ясное дело, уже у некоторых начинает прикипать. Потому что все люди поняли, но Квадратному похер. Он это кидает в основную конфу. Он еще опубликовал несколько видео именно для подписчиков, которые сейчас скрыты. Перезалива этих видео я найти не смог, поэтому расскажу лишь по своей памяти, когда я их смотрел. В тех видео он сказал, что давно хотел уйти с ютуба, и после 24 февраля он решился это сделать. А еще он назвал своих подписчиков тупыми. А также Квадратенький делал разговорное видео на фоне каменной стены. Этим он пытался сказать, что объяснять что зрителям сравнивать с тем, что разговаривать со стенкой. Но еще он снял кучу видео связи с ситуацией в Украине, но большинство этих видео уже поскрывал. Квадратный создал телеграм-канал, где активно репостил новости о происходящем в Украине, часть из которых являлась фейком. И публиковал фотографии, спящих людей. И он очень был доволен, публикуя эти фотографии. Кстати, этот телеграм-канал еще взламывали, и он создал новый. Самое веселое, что он это публиковал из сообщества на ютубе, но его долго времени наказывали, и его посты видели все. До тех пор, пока в ноябре 2021 года YouTube не обновил правила по поводу записей в сообществе. И теперь подобные посты не просто удаляли, но и также за них выдавали автору предупреждения, которые после ограничивали ему доступ к каналу. Квадратный публично оскорблял людей, которые высказывались против его неадекватного поведения, даже тех, кто являлся украинцем. Ну и также он публично призывал подписчиков к травле какой-либо личности. От канала отписалось около 50 тысяч людей, и было куча недовольных фанатов, которым не понравились подобные действия Квадратного. Его исключили из Майншилда. Все крупные ютуберы, такие как Пятерка, Заквиель, перестали с ним дружить. Из своей команды он выгнал всех русских, которые составляла большая часть. Из-за этого часто выпуск новых видео прекратился. Где-то в 2023 году он переименовал свой канал в Слава Украине, и новые видео на его канале больше не появлялись. Он максимум продолжил писать провокационные посты, например, то, что Крокус устроили русские. Хочется еще рассказать об его украинском дискорд-сервере, который он создал вместе с ТГ-каналом. Но о нем расскажет мой знакомый Сектант 2006, который был там более-менее активным участником. В каком-то царстве, в далеком федеральном государстве. Да и вообще хз по факту, где мы. Короче, отправились мы на сервер Квадратного. Алло, пойдешь с нами? Пойду зеток понакидаю. Стой, идиот! Как вы поняли, я вам расскажу про дискорд-сервер Квадратного. Квадратная республика. Какое же красивое название. Сразу видно, что республика. А если республика, то значит на сервере выбирали, сколько квадратный вы. А какие люди на его сервере? Обычные. Только политику с историей обсуждают более часто. Модерация моя прекрасная. Что же она такая странная? У них на сервере есть свой личный канал для отчетов. Что же там пишут?
Правила сервера квадратного. Вот тут уже интересно. В большинстве серверов в Дискорде, где я был, разрешался только язык, на котором разговаривают участники сервера, а остальные считались как флут. Я думаю, логика вам ясна. Что же сделали на сервере квадратного? Разрешили все языки, кроме русского. В голове у меня только одна мысль. Вони че зробили, щоб дозволить россиянам. Да простят меня за мой европейский. Что можно сказать по итогу с этим дискорд-сервером? Везде бывают дегенераты, но не считая администрации, некоторые участники реально приятные люди. Так что я не жалею, что зашел туда, но вам не советую. Как или иначе, там сидят в основном украинцы и обсуждают политику. Здравствуйте, а я могу с вами поговорить? Тут російську мову не можна розмовляти. Seriously? I can't speak Russian anywhere? Тобі можна говорити лише ось тут. Погодите, это уже какой-то идиотизм. Я не могу разговаривать на свалке. Ти не громадянин, на помови пішов. Ну ладно. На весь так. Спасибо, Сектант, что принял участие в моем видео. Ссылку на его канал я оставлю в описании. Давайте теперь разберемся, чем занимается Квадратный сейчас. Сейчас на своем русскоязычном канале он ничего не снимает и перешел на украинский канал, в котором около 40 тысяч подписчиков. Он решил перейти в формат обычных летсплеев, небольших машин, но также он перевел свои старые видео на украинский язык. Просмотры у него сильно упали, как и качество его новых видео. Даже превью стали хуже, если сравнивать их с прошлого канала. Сейчас он владеет 2 телеграм-каналами. Первый это тот самый, в котором публиковал спящих людей. Сейчас он стал новостным, и там уже не идет концентрация на его имени. Даже непонятно, владеет ли Квадратный этим ТТК по сей день, но он до сих пор указан в описании под ответ русским блогерам. Так что, скорее всего, он все еще там админ. Может, там и до сих пор публикуют усталых людей, но хотя бы уже под спойлером. Второй телеграм-канал создан на месяц раньше, и он как раз прямо связан с украинским каналом Квадратного. Хоть он и публикует какие-то новостные посты о Украине, но там хотя бы все менее жестко. В основном он отправляет какие-то тиктоки, видео от своих коллег и что-то связанное с личной жизнью. В общем, обычный телеграм-канал. Когда я уже заканчивал монтаж над этим видео, я нашел его 3-й ТДК. А также его еще один YouTube канал под названием Квадратнюк, на котором он снимает какие-то скетчи в реальной жизни на украинском языке. Но там просмотры даже меньше в сравнении с каналом по Майнкрафту. Какие можно подвести итоги после всего рассказанного? Квадратный хорошо поднимался на ютубе и имел хорошую репутацию. До тех пор, пока его не перестали контролировать и он не начал творить хуйню. Он выгнал свои команды всех русских, из-за чего качество его видео сильно упало. Начал оскорблять русских блогеров, которые не говорят прямо свое мнение о происходящем. И публиковал в сообществе фотографии с плохим содержанием, из-за чего все посчитали Квадратного ненормальным. Его кикнули с Майншилда. Он забросил русскоязычный канал и от него до сих пор активно отписываются. И теперь у него есть только один украинский канал, который набирает копеечные просмотры. А ведь у Квадратного был большой потенциал, который был полностью пробухан. Вот так я рассказал историю еще одного ютубера, который потерял все.